in just several seconds, devotees are joining. Yes, would you begin, please? Om Jnanatamarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavane Bhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasati Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading Nectar of Devotion, and we're on chapter number 21, Qualities of Lord Krishna. Итак, мы читаем «Нектар преданности», 21 главу, которая называется «Качество Шри Кришны». These different qualities are being described, how they bring out different ecstasies in Krishna and Krishna's devotees. И эти качества описываются как те, которые приносят экстаз Кришне и преданным Кришне. So this is all in, under the heading of Vibhav, which is one type of ecstasy which comes due to the different symptoms or qualities of Krishna. И это называется вибава, экстаз, который приходит в результате созерцания различных качеств Кришны. Okay, you can begin. 11 качество высокообразованный. Того, кто хорошо образован и поступает в строгом соответствии с моральными принципами, называют высокообразованным. Человека, сведущего в разных отраслях знания, называют образованным, а того, кто поступает в соответствии с моральными принципами, человеком нравственным. Вместе два этих фактора составляют понятие учености. So, highly learned, Lord Krishna is one of, this is the 11th quality of Lord Krishna. Highly learned, and we're hearing how when a person is properly educated and follows moral principles, then this is considered highly learned. И высокообразованное — это 11-е качество Господа Кришны. Таким образом, мы считаем того, кто хорошо образован и поступает в соответствии с моральными принципами, мы считаем высокообразованным. We see in the modern world how people may be well educated, but they have very poor moral principles. В современном мире мы видим, что люди могут быть высокообразованными, но при этом иметь низкие моральные принципы. So we see that the two, they don't always go together. Мы видим, что эти два качества не всегда идут рука об руку. Some people may be very moral, but they may have no education. Некоторые люди могут быть высокоморальными, но при этом не иметь образования. And other people may be educated, but no morality. А другие могут быть образованы, но при этом не иметь моральных принципов. When you enter into the higher university, the university circles, we can see how the professors, the heads, the different scholars of the different branches of knowledge, we see what is their level of morality. И когда мы, например, приходим в университет, мы можем увидеть уровень моральности профессоров и других каких-то ученых, которые имеют высокие степени.
their interest is not so much education, but their interest is just simply financial rewards. И таким образом они заинтересованы не столько в образовании, сколько в финансовой прибыли от этого, финансовых наградах. They want material gain, and they want economic gain for the purpose of sense gratification. И они хотят просто экономической выгоды ради материальных наслаждений. Young women sometimes enter into college, and the professors may take advantage of them for immoral purposes. И иногда молодые женщины, они приходят в колледж, и какие-то профессора могут пользоваться этим с моральной точки зрения. The professor may tell the young woman, yeah, I can give you good grades, just satisfy my desires, and I'll give you all the grades you want, good grades. И такой профессор может сказать, я тебе могу предоставить все выгоды, которые ты можешь получить в нашем учебном заведении, просто ты должна удовлетворить все мои желания. This is the kind of thing which goes on in the name of education. Такие вещи происходят, скажем так, во имя образования. So Srila Prabhupada said that the modern education system is more like a slaughterhouse. И таким образом Шрила Прабхупада говорил, что современное образование, оно больше похоже на бойню. Young people go to universities, and when they're coming in first into the university, they may be quite moral and inclined to serious study, and they have no real bad habits, but they enter into university and they become completely corrupted. И молодые люди, когда они поступают в университет, у них есть какие-то определенные принципы, они достаточно высокоморальны, но затем, когда после поступления в университет, они становятся испорченными. They lose all their good qualities. They lose all their good qualities, and they completely destroy their piety. Они теряют все хорошие качества и полностью разрушают свое благочестие. There's so much pressure on them to become degraded that everyone's drinking, everyone's having free sex. Why don't you do it? You should also do it. Why? You should just like us. You should be the same as us. То есть происходит очень сильное давление на их поведениях. Все пьют, все занимаются незаконным сексом, все делают одно и то же. Почему ты не такой, как мы? Well, you don't take drugs. You haven't tried drugs yet. You should try. That's good fun. Ты еще не принимал наркотики? Ты должен это попробовать. Это весело. And they say, everyone's doing it. You should come too and do it. Все это делают, ты тоже должен это делать. And so we get drawn into these things, and this is all in the name of education. И нас вовлекают во все эти вещи ради образования. So here we are seeing that an actually educated person not only has knowledge, but they also have morality. Таким образом, на самом деле образованный человек – это тот, который не только обладает знаниями, но и тот, который обладает моральными принципами. Krishna consciousness movement is meant for training people to have this kind of character, to have both knowledge as well as morality. И движение сознания Кришны предназначено именно для таких людей, у которых есть и образованность, и моральные принципы. Go ahead. Шри Нарада Муни так описывает ученичество Кришны у Сандипани Муни.
На заре творения Господь Брахма и другие подобны облакам, вобравшим в себя воду, испарившуюся из великого океана Кришны. Иначе говоря, сначала Брахма получил ведическое образование от Кришны, подобно тому, как облака вбирают в себя воду, испаренную из океана. Затем эти ведические знания и наставления, которые Брахма поведал миру, вобрал в себя подобный горе Сандипани Муни. Наставления, которые Сандипани Муни давал Кришне, подобны горному источнику, рекой, стекающему с этой горы и снова впадающему в океан, откуда он берет свое начало, Кришну. Здесь имеется в виду, что на самом деле никто не может давать наставления Кришне, так же, как в океан не вливается никакой другой воды, кроме океанской. Это только кажется, что океан получает воду из спадающих в него рек. Из этого утверждения явствует, что Брахма получил свое знание от Кришны, а от Брахмы по цепи ученической преемственности ведическое знание было распространено среди людей. Сандипани Муни здесь сравнивают с рекой, которая течет, чтобы влиться в тот же самый изначальный океан Кришны. Okay, so we're hearing about Lord Krishna. How he got his education from Sandipani Muni. Итак, здесь говорится о Господе Кришне, когда он получал свое образование у Сандипани Муни. After Lord Krishna killed Kamsa, he released Vasudeva, his parents, Vasudeva and Devaki, from the prison house of Kamsa. И после того, как Кришна убил Камсу, он освободил из тюрьмы своих родителей Васудеву и Деваки. So after Vasudeva and Devaki were freed, they immediately thought about the education of their son. И после того, как Васудева и Деваки были освобождены, они тут же стали думать об образовании своего сына. And Lord Krishna went to the ashram along with Balaram. They went to the ashram of Sandipani Muni. И таким образом Господь Кришна вместе с Баларамой отправились в ашрам Сандипани Муни. This ashram is actually in a city in India where we have an ISKCON temple. It's in a city called, today it's called Ujjain. И на самом деле этот ашрам находился в городе, который сейчас называется Ujjain. But in the time of Lord Krishna, when Lord Krishna went there, at that time it was called Avanti. Но во времена Господа Кришны этот город назывался Аванти. It's a holy place. Это священное место. And if you go there to Ujjain, you can see that there's a very tiny place there. They say this was where Sandipani Muni's ashram used to be. И если вы отправитесь в Ujjain, то вы увидите очень маленькое место, которое там называют ашрамом Сандипани Муни. So Lord Krishna went there for a couple of months, and along with Balaram, they studied everything. И Господь Кришна вместе с Баларамой оставались там около месяцев, и они изучили практически все. However, we hear, and Narada Muni is describing about first of all in the beginning Lord Brahma and others, how they got education. И прежде всего Нарада Муни описывает, как Господь Брахма и другие получали образование. So it's not that Brahma is the source of knowledge, but Brahma, he also had to be educated, and he got his education from Lord Krishna. То есть Господь Брахма не является источником образования. Он сам должен был получить это образование, и это образование дал ему Господь Кришна. And the example is given, just like clouds take the water from the sea. И здесь приводится пример сравнения с облаками, которые в себя вбирают воду, испаренную из океана. So Lord Krishna is like the sea or like the ocean, and Brahma is like a cloud, and he, you know, the cloud, they take the water, evaporate the water, it comes into the cloud. И таким образом Господь Кришна здесь сравнивается с океаном, из которого испаряется вода, а Господь Брахма сравнивается с облаком, который вбирает в себя эту воду. So the knowledge came to Brahma, and then Brahma
give that knowledge to people like Sandipani Muni. Таким образом, знание было дано Брахме, а Брахма уже дал это знание Сандипани Муни. But Sandipani Muni, he gives instruction to Lord Krishna. Но Сандипани Муни дает наставление Господу Кришне. So this is compared to like having a reservoir of water on the mountain. И это сравнивается с источником воды в горах. And the, from the reservoir, there's a river which flows down the mountain. И из этого источника стекает река с этой горы. And it flows down the mountain and goes to the sea again. И она стекает по этой горе и снова впадает в море, в океан. So although Sandipani Muni was giving instruction to Lord Krishna, actually Lord Krishna is the original source of all the knowledge. Таким образом, хотя Сандипани Муни давал знания Кришне, на самом деле источником знания является сам Кришна. Just like when the river flows into the sea, it's not that the river is giving water to the sea. Это подобно тому, как река впадает в море, но это не значит, что именно она приносит воду в море. Actually, the river, the water of the river came from the sea because it was all evaporated into the form of clouds, and the clouds poured water on the mountain, and then the river came down the mountain and went to the sea. На самом деле река берет свою воду из моря, поскольку из моря испаряется вода и собирается в облака. Облака проливают дождь на горы, а с гор вода снова стекает в море. So Brahma got his education from Krishna. Таким образом, Брахма получил свое образование от Кришны. And then from Brahma there was a disciplic succession. And the knowledge came down to Sandipani Muni. И от Брахмы по ученической преемственности знание пришло к Сандипани Муни. And Sandipani Muni taught Krishna. А Сандипани Муни обучил всему Кришну. Just like the river is flowing to the sea. Подобно тому, как река впадает в море. Okay, go ahead. Ситхи, обитатели Ситха-Локи, планеты, на которой все обитатели от рождения наделены всеми мистическими способностями, и Чараны, обитатели аналогичной планеты, обратились к Кришне с такой молитвой. Дорогой Господь, Говинда, богиню знаний украшают 14 совершенств, которые приносят образование. Ее разум способен проникнуть во все уголки 4 разделов Вед. Ее внимание всегда сосредоточено на сводах законов, данных такими великими мудрецами, как Ману. А облачена она в 6 отраслей специального знания. Свидетельство Вед, грамматику, астрологию, риторику, лексику и логику. Ее неразлучные друзья – это дополнение к Ведам Пураны, а украшает ее высшая истина, венчающая собой все образование. Теперь же у нее появилась возможность сидеть с тобой на одной школьной скамье и прислуживать тебе. Okay, so a very interesting quote here. Здесь приведена очень интересная цитата. So it said that this is a statement coming from the inhabitants of Siddhaloka, means they're all perfect souls. The Siddhaloka is a planet where those who have yoga siddhis live. Об этом говорили обитатели Ситхалоки, ситхи, это те, кто наделены мистическими, йогическими способностями. And then there's another planet called Charanaloka, where the Charanas all live. А также есть другая планета, которая называется Чаранолока, где обитают Чараны. And they're praying to Lord Krishna. И все они молятся Господу Кришне. And they're describing how the goddess of learning has many wonderful qualities. И они описывают замечательные качества богини знания. The goddess of learning, we usually call her as Saraswati. И богиню знания мы обычно называем Сарасвати.
So she has 14 different kinds of educational ornaments. И у нее есть 14 различных совершенств, которые приносят образование. She knows the four Vedas. Она знает 4 Веды. And she's very familiar with the law book, the Manu Samhita. И она знает свод законов Ману Самхиту, which is the law book for mankind, given by great sages like Manu. И это свод законов, который был дан великими личностями, такие как Ману, для людей. And then she has six kinds of expert knowledge. У нее также есть шесть видов особых знаний. And they're mentioned for us things like Vedic evidence, grammar, astrology, rhetoric, vocabulary, and logic. И это такие знания, как свидетельство вед, грамматика, астрология, риторика, лексика и логика. So we can see she has so much knowledge of so many different subjects. Таким образом, мы видим, что у нее огромные знания в различных предметах. And her friends are all the supplements of the Vedas. И ее друзья — это дополнение к ведам. And then there's the Puranas, they're also her friends. Пурана — это также ее друзья. Or we may consider the Puranas to be the supplements of the Vedas. И мы можем считать Пураны дополнение к ведам. And the Siddhas and the Charanas, they glorify Mother Saraswati. They say she has acquired an opportunity to sit with Lord Krishna. И ситхи и чараны прославляют мать Сарасвати, говоря о том, что у нее появилась возможность сидеть рядом с Господом. And she's sitting with you as a friend, a class friend in school. И они говорят, она сидит рядом с тобой на одной школьной скамье. And she's engaged in your service. И она прислуживает тебе. So, I'm not familiar with this text. I don't know where it's from. We don't know what scripture it's from. Я не знаком с этим текстом, то есть мы не знаем, откуда, из каких писаний взята эта цитата. So I don't know the background, what's being talked about here. Поэтому я не знаю того, что в каком контексте была произнесена эта фраза. The goddess of learning is one of the higher demigods. She has some very big position there. Usually we think of Lakshmi and Saraswati as they're the two daughters of Lord Shiva. No, that's not right. Lakshmi and Saraswati, where do they come from? Ganesh and Kartikeya are the two sons of Shiva and Parvati. But where do Lakshmi and Saraswati come from? Lakshmi and Saraswati are like two sisters. Иногда мы можем слышать, что Лакшми и Сарасвати — это дочери Шивы, но на самом деле это не так. Картикея и Ганеша являются сыновьями Шивы, но Лакшми и Сарасвати — эти две великие богини, они как две сестры. Now, Lakshmi came from the churning of the milk ocean. When the demigods and the demons were churning the milk ocean, at that time Lakshmi appeared. И Лакшми появилась в результате пахтания молочного океана полубогами и демонами. And she was taken by Lord Narayan for his wife, for his consort. И Господь Нараяна взял ее в жены. But I don't know about the goddess of learning, Saraswati. I don't know about where she comes from.
Although usually we would consider her to be the wife of Brahma, I think, is it? Saraswati, Brahma. Но про богиню Сарасвати я ничего не знаю, то есть я не знаю, откуда она появилась. Обычно считается, что она является супругой Господа Брахмы. And Brahma's other wife was Gayatri. А другой женой Брахмы была Гаятри. There's a story that Lord Brahma was doing a yagya. And he was waiting for his wife to come. And the auspicious time came, and still his wife had not come. Есть такая история о том, как Господь Брахма совершал ягью в ожидании прихода своей жены, и время уже для этого подошло, но она все еще не появилась. So they told Brahma, take another wife. И Брахме сказали, возьми другую жену. So they took this one young girl who was there, by sitting, waiting, watching, and they said, you become Lord Brahma's wife so they can do the yagya. So that girl was Gayatri. И он взял в жены просто девушку, которая сидела тоже на яге и просто сидела и наблюдала за процессом. Таким образом, он смог продолжить ягью, взяв ее в жены. So when Saraswati finally came, then she was very angry to see that Lord Brahma had not waited for her and that he'd taken another wife. И когда в итоге появилась Сарасвати, она была очень angry or angry? Angry. And она была в большом гневе, что Господь Брахма не дождался ее и взял в жены другую девушку. And she cursed Gayatri. She said, Your mantra will never be spoken. И она прокляла Гаятри. Твою мантру никогда не будут произносить вслух. And so that's one reason why the Gayatri mantra is never spoken aloud. И это одна из причин, по которой Гаятри мантру не произносят вслух. Okay, go ahead. Кришне, Верховной Личности Бога, не нужно никакого образования, но Он позволяет богине знания служить Ему. Кришна самодостаточен и не нуждается ни в чем служении, несмотря на то, что у Него очень много преданных. Только по Своей милости и доброте Он дает каждому возможность служить Ему, делая вид, что нуждается в служении Своих преданных. All right, so we heard how Mother Saraswati has a chance to serve Lord Krishna, but actually Krishna doesn't require her service. Итак, мы прочитали о том, что у богини Сарасвати есть возможность служить Господу Кришне, но на самом деле Кришна не нуждается в ее служении. Krishna doesn't need education. He already knows everything. Кришне не нужно никакого образования, поскольку он и так уже все знает. He is the source of all knowledge. Он источник всего знания. But to give the Mother Saraswati an opportunity to serve him, he allows himself to be educated. Но давая матери Сарасвати возможность служить ему таким образом, он дает ей возможность его обучать. And Krishna is self-sufficient. He can maintain himself. And he's not only maintaining himself, he's maintaining everyone else. И Кришна самодостаточен, он может поддерживать сам себя, и не только себя, но и все творение. It is stated, Nityo Nityanam Chaitanas Chaitananam Eko Bahunam Yo Vidati Kaman. That amongst all eternal beings is one supreme eternal being. Would you repeat once again, Guru Maharaj? Amongst all eternal beings, there is one supreme eternal being. И среди всех вечных живых существ есть одно высшее верховное живое существо. And amongst all conscious living entities, there is one supreme conscious living entity.
И среди всех сознающих живых существ есть одно высшее сознающее живое существо. And that one, the one supreme Lord, is maintaining all the other living entities. И это Верховный Господь, который поддерживает все живые существа. So Krishna is self-sufficient, you could say Atmarama. He has everything. He doesn't require anyone to help him. Таким образом, это Кришна, и он Атмарама. Это значит, он, что он самодостаточен, и ему не нужен никто, чтобы его поддерживать. Он поддерживает всех. And he has many devotees who want to waiting for the chance to serve him. И у него много преданных, которые ждут шанса, ждут возможности служить ему. And Krishna is so kind and merciful, he gives everyone a chance to serve him. И Кришна настолько добр и милостив, что он каждому дает шанс служить ему. So it appears that he needs the service of his devotees. И поэтому это только кажется, что ему нужно служение его преданных. But Krishna doesn't need our service. Но на самом деле Кришна не нуждается в нашем служении. But we're very fortunate to have an opportunity to give service to Krishna. Но в этом есть наша удача служить Кришне. So Krishna gives us a chance to purify ourselves by serving him. Таким образом, Господь Кришна дает нам шанс очистить себя, служа ему. Go ahead. Что же касается моральных принципов, то в Шримад-Бхагаватам говорится: «Правя во Вриндаване, Кришна был для воров олицетворением смерти, для праведных — воплощенным блаженством, для юных девушек — неотразимо прекрасным богом любви, а для бедных — самым щедрым из людей. Для своих друзей он освежающий, как полная луна, а для противников подобен губительному огню, извергаемому Господом Шивой». Таким образом, в своих отношениях с разными людьми Кришна проявляет свое совершенное знание моральных принципов. То, что он олицетворяет собой смерть для воров, не значит, что он не придерживается моральных принципов или жесток. Даже в этом проявляется его доброта, потому что смертный приговор для воров выносится на основании высших моральных принципов. В Бхагавад-гите Кришна тоже говорит, что к разным людям относятся по-разному, в зависимости от того, как они относятся к нему. Отношение Кришны к преданным и к непреданным, хотя и различно, но одинаково благотворно для них. Кришна дарует только благо, и что бы он ни делал с человеком, все к лучшему. All right, so the discussion is about Krishna's moral principles, that Krishna is personification of morality. Здесь описываются моральные качества Кришны, и говорится о том, что Кришна является олицетворением моральных принципов. So it's described Krishna rules over Vrindavan as death personified to the thieves. Здесь говорится о том, что Кришна правит Вриндаваном как олицетворение смерти для воров. So we may wonder that is this moral to be responsible for the death of thieves? И мы можем скажем так, это может нас озадачивать. Мы как может быть, морально ли это быть смертью для воров? So we may think Krishna must be really cruel to be like that. И мы можем думать, должно быть Кришна, чтобы быть таким, он должен быть очень жесток. We all thought Krishna is so kind, but here we hear that he's death personified for the thieves. Мы все знаем, что Кришна, он очень добрый, но здесь говорится о том, что он является олицетворенной смертью для воров. So we should understand that to punish thieves with death is the highest quality of morality. Но мы должны понимать, чтобы вынести смертный приговор вору, нужно обладать высокими моральными принципами. So Krishna deals with different people in different ways. Таким образом, Кришна взаимодействует с различными людьми различными способами. Just like when Krishna was brought to Mathura for the wrestling match, there were many different people there, and they all saw Krishna in different ways.
Подобно тому, как Кришна приехал в Матхуру на борцовское состязание, он с разными людьми взаимодействовал по-разному. Just like Kamsa, he saw Krishna, but he saw Krishna as death. You know, he could see that death personified, that Krishna is personifying death for him, because Kamsa was very afraid of his death. Например, Камса видел в Кришне олицетворенную смерть, поскольку он очень боялся своей смерти, и он видел в ней Кришну. And he knew that Krishna was born to kill him. И он знал, что Кришна рожден для того, чтобы убить его. But for the other people, the young girls, they see Krishna as the most beautiful Cupid. Но для юных девушек было все по-другому. Они видели в нем прекрасного, самого прекрасного Бога любви. And to the poor men, poor people, they see Krishna as being very merciful and very generous. А бедные люди видели в Кришне самого щедрого человека. And for the people of Vrindavan, the ordinary people of Vrindavan, Krishna is a source of bliss. А для обычных жителей Вриндавана Кришна был источником блаженства. So Krishna relates to different people according to their own desires. Таким образом, Кришна взаимодействовал с разными людьми в соответствии с их собственными желаниями. And we're giving some different examples to help to understand something of the nature of Lord Krishna and his power. И нам здесь приводится несколько примеров, которые помогают нам понять природу Кришны и его могущество. After the hot sun, when the moon comes out, then the moon is very cooling. И после очень горячего солнца, когда восходит луна, она приносит с собой охлаждение, so Krishna, прохладу. It said Krishna is refreshing like the full moon. Таким образом, Кришна освежающий, как полная луна. But that is for his friends particularly. His own friends, Krishna will be refreshing. Но это качество он проявляет только для своих, в отношении своих друзей. And to his opponents, to the enemies of Krishna, he's like the person who puts out the fire which comes from Lord Shiva. Но по отношению к своим противникам и врагам он подобен огню, который извергает Господь Шива. No, wait. He is the fire. He becomes like the fire coming from Shiva. Он приходит как огонь, извергаемый Господом Шивой. Because Lord Shiva produces this fire which burns everything. Поскольку Господь Шива, он извергает из себя этот огонь, когда сжигает все. So those who are enemies of Lord Shiva, they'll be burned to ash. Those who are enemies of Lord Krishna, they're going to be finished. Krishna is going to destroy them, just like Lord Shiva destroys everything. То есть враги Господа Кришны уничтожаются подобно тому, как Господь Шива все разрушает все вокруг. So this is like in the Bhagavad Gita, Krishna says, as you surrender to me, I reward you accordingly. Как в Бхагавад Гите Господь Кришна говорит, я отвечаю вам в соответствии с тем, как вы предаетесь мне. Just like if you worship demigods, you go to the planet of the demigods. Например, если вы поклоняетесь полубогам, то вы отправляетесь на планеты полубогов. And you worship Krishna, you can go to be with him. А если вы поклоняетесь Кришне, то тогда вы будете с ним. So Krishna understands the mind of everyone and he relates to them accordingly. Таким образом, Господь Кришна понимает ум каждого и реагирует в соответствии с этим. So Krishna deals with the devotees and with the non-devotees. He deals with them both equally. Таким образом, Господь Кришна взаимодействует и с преданными, и с непреданными, и относится он к ним одинаково. Of course, there will be different dealings, but still he'll be fair with each of them.
конечно же, он по-разному, по-разному с ними, это разные деяния по отношению к разным категориям, но тем не менее он равен к ним ко всем. So his dealings with everyone is always good. И это отношение Кришны ко всем, оно всегда благотворно. So the next quality is very similar to the last one we had. The last one was highly learned. The next one is highly intelligent. И следующее качество, оно очень похоже на предыдущее. То есть и предыдущее у нас качество было высокообразованное, а следующее очень разумный. So intelligence is more something, it's a quality which one is actually endowed with naturally. И разумность — это то качество, которое человек получает естественным образом. But learning is something which we have to go and study, and we acquire the knowledge. Но образование — это то, что мы должны получить. Мы должны пройти образование и получить это знание. So you can read number 12. 12 качество. Очень разумный. Разумным называют того, кто обладает крепкой памятью и трезво мыслит. Что касается памяти Кришны, то говорится, что учась в школе Сандипани Муни в Авантипуре, он проявлял такую память, что ему было достаточно однажды услышать наставления учителя, чтобы тотчас в совершенстве усвоить их. Его учеба в школе Сандипани Муни должна была показать людям этого мира, что как бы велик и гениален ни был человек, он все равно должен получить общее образование, учась у сведущих и авторитетных наставников. Как бы велик ни был человек, он должен иметь наставника или духовного учителя. Alright. So, Srila Prabhupada explains to us what it means to be highly intelligent. Здесь Шрила Прабхупада объясняет нам, что значит быть разумным. So he said, somebody who is highly intelligent will have a very good memory, and they will have also very good discretion. И он объясняет нам, что очень разумные люди — это те, кто обладают очень крепкой памятью и трезво мыслят. Memory, that one would hear, Krishna could hear, when he was studying in the ashram of Sandipani Muni, he would hear, he would remember everything. И когда Кришна обучался в ашраме Сандипани Муни, он помнил абсолютно все. Сандипани Муни would just describe the subject one time, and Krishna would immediately understand everything. И Сандипани Муни пояснял предмет только единожды, и Кришна тут же все понимал. So then Prabhupada goes on and he says, why did Krishna go to the school? Why did he go bother to study? И затем Шрила Прабхупада объясняет, почему же Кришна отправился в школу, почему он должен был обучаться. So he said, Krishna wants to show the world that it doesn't matter how great you are, that we still have to take education from the higher authorities. То есть Кришна хотел этим показать, что насколько бы велик ты ни был, ты должен пройти обучение у авторитетов, авторитетных наставников. However great you may be, you still have to accept a teacher or a guru. И как бы ни был ты велик, ты должен, тем не менее, человек должен принять учителя или гуру. So we see Lord Chaitanya Mahaprabhu, he was a very great scholar, very great teacher, but still he took a guru, he took initiation from Ishwarapuri. И мы видим, что как бы ни был образован Господь Чайтанья, каким бы великим учителем он ни был, тем не менее он принял посвящение у Ишварапури. And we see how Рамануджа and Мадхвачарья, they also had gurus, they were all initiated. И мы также знаем, что Рамануджа и Мадхавачарья также имели учителей, они все были инициированы. And Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada, he also took initiation. Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada также получил посвящение. And our own Srila Prabhupada, he also took initiation.
И также Шрила Прабхупада также получил посвящение. It's part of the process for devotional service. Это часть процесса преданного служения. Okay, go ahead. Свое умение находить выходы из затруднительных положений Кришна проявлял, сражаясь с царем из касты неприкасаемых, напавшим на Мадхуру. По ведическим обычаям цари кшатрии не должны дотрагиваться до неприкасаемых даже для того, чтобы убить их. Поэтому, когда царь неприкасаемый захватил Мадхуру, Кришна счел неразумным убивать его своими руками. Однако царя нужно было убить, и, подумав, Кришна решил бежать с поля битвы, чтобы заставить царя неприкасаемого пуститься за ним в погоню и завести на гору, где спал Мучукунда. Мучукунда некогда получил от Картикеи благословение, согласно которому первый, кого он, просыпаясь, видел, мгновенно обращался в пепел. Кришна решил, что ему следует завести царя неприкасаемого в эту пещеру, чтобы его присутствие разбудило Мучукунду, и тот испепелил царя. This is an example of Krishna's discretion to show how Krishna has very perfect discretion. И это пример того, как Кришна очень предусмотрителен, очень рассудителен. While Krishna was living at Mathura, Mathura was attacked by Jarasandha. Jarasandha came with an army and attacked Krishna in Mathura. Когда Кришна жил в Мадхуре, на Мадхуру напал царь Джарасандха, который пришел туда со своей армией. And they fought 17 times, and 17 times Krishna defeated Jarasandha. И он нападал 17 раз, и все эти 17 раз Кришна наносил ему поражение. So each time Krishna would spare Jarasandha's life. Tell him go. Then after taking all the army away from Jarasandha, he'd tell Jarasandha you go, and Jarasandha would go back, and somehow he would get another army and come again. So 17 times he was defeated by Lord Krishna. И 17 раз Господь Кришна даровал жизнь Джарасандхе, но при этом забирал его армию. И 17 раз Джарасандха собирал новую армию и снова выступал на Кришну войной, и эти 17 раз Кришна всегда побеждал его. So then on the 18th time, there was another demon called Kalayavana who came, and he had an army. И на 18 раз также пришел со своей армией Калаявана. And he came to attack Lord Mathura as well. At the same time, Jarasandha was coming with an army, and Kalayavana was coming with an army. И этот демон Калаявана, он напал на Мадхуру в то же самое время, когда на нее напал Джарасандха со своей армией. So Krishna was worried about the people of Mathura, how he didn't want any harm coming to them. И Кришна очень переживал за жителей Мадхуры, как бы им не был нанесен сильный урон из-за этих нападений. And at the same time, this king, this Kalayavana, he was a, you know, a very low-class person, and Krishna didn't want to kill him personally. Krishna didn't want to personally kill him. И этот царь Калаявана, он был очень низкого происхождения, и поэтому Кришна не хотел убивать его собственноручно. Because he was so low class, he was considered untouchable, and even the Kshatriya kings were not supposed to kill these people. И поскольку этот царь был очень низкого происхождения, то есть он считался из касты неприкасаемых, поэтому цари Кшатрии, Кришна как царь Кшатрии, он не хотел даже убивать его. So that king came attacking Mathura, so Krishna played a trick with the king. The king came to try to get Krishna, to kill Krishna, and Krishna just climbed up a mountain. И Кришна просто сыграл шутку с этим царем, когда он напал на Мадхуру, этот царь напал на Мадхуру, Кришна просто начал взбираться в гору.
So this Kali Yavana, he came chasing after Krishna, and he also followed Krishna up the mountain. И этот Кала Явана, он последовал за Кришной и также начал взбираться на гору. And Krishna went into a cave up the mountain, and the demon followed Krishna into the cave. И на вершине горы Кришна вошел в пещеру, и демон за ним последовал. So it turned out in the cave there was a person already there who had been sleeping. И в пещере находился человек, который спал. So this person was called, his name was actually Muchukunda, and he'd been given a blessing by Kartikeya because he'd been fighting for the demigods against the demons. And so the demigods were pleased with him, and they asked him, "What blessing do you want?" And he said, "I just want to have a rest, and nobody should wake me up. I should be able to sleep peacefully." И этого человека звали Мучукунда. И на самом деле Картикея даровал ему благословение, поскольку он сражался за полубогов в войне против демонов. И когда они одержали победу, они спросили его, Мучукунду, какое благословение ты хочешь? И он сказал, что я хочу хорошо выспаться, я хочу очень отдохнуть, поскольку я очень устал, и никто не должен тревожить мой сон. So the benediction was there that if anybody woke him up, then they would be burned to ashes, that fire would come out of the eyes of Мучукунда, and that person would be burned to ashes. И таким образом у него было благословение, что Мучукунда мог сжечь своим взглядом любого, кто его разбудит. И он мог сжечь его дотла. So Krishna had gone into the cave, and the Kali Yavana demon followed Krishna into the cave, and he saw this person laying on the floor. He thought it was Krishna, so he kicked him. И Кришна зашел в пещеру, где спал Мучукунда, и демон последовал за ним. И когда он вошел в пещеру, он увидел там спящего человека, и он подумал, что это Кришна. И он подошел и пнул его. So when he kicked him, he woke up Мучукунда. And as soon as Мучукунда opened his eyes, fire came out from his eyes and burned the Kali Yavana demon into ashes. И Мучукунда, проснувшись от того, что его пнули, он открыл глаза, и из его глаз вышел огонь и сжег дотла демона. Right. This Kala Yavana demon, he wasn't a kshatriya, he was an untouchable. So Krishna didn't want to kill him, so Krishna had this Мучукунда kill him. И этот царь Калаявана, он на самом деле не был кшатрием, он был из касты неприкасаемых, и поэтому Кришна не хотел убивать его, и поэтому же привел его к Мучукунде, чтобы тот его убил. So this shows Krishna's discretion, how he was very careful. И это показывает осмотрительность, очень большую рассудительность Кришны. The demons who are killed by Krishna, they get liberated. И демоны, которых убивал Кришна, они получали освобождение. But this Kala Yavana, he wasn't qualified to be liberated. Но у Кала Явана не было качеств для того, чтобы получить освобождение. So Krishna didn't want to kill him himself. Поэтому Кришна не хотел убивать его сам. He knew this person is very, very low, very unqualified, very poor qualities. И он знал, что этот человек очень низкого происхождения, обладает очень низкими качествами. And he's a demon. He's fighting Krishna. И он был демоном, он сражался с Кришной. So Krishna knew that this Мучукунда was laying sleeping there, and so they woke him up.
И Кришна, зная, что Мучкунда в этой пещере спал в этой пещере, он просто повел туда демона и разбудил его. So it was a blessing for Muchikunda because Muchikunda was able to meet Lord Krishna. И это было благословением Мучкунды, поскольку у него появилась возможность увидеть Господа Кришну. Krishna used Muchikunda to kill the Kala Yavana demon. И Кришна использовал Мучкунду, чтобы убить демона Калаяван. And then he arranged Muchikunda could meet with him. И затем он устроил так, что Мучкунда смог увидеть его. And he could get blessings from Lord Krishna. И смог получить благословение Господа Кришны. So Lord Krishna told Muchikunda that you won't be liberated in this life. He said, you have to take birth again. In your next life, you'll be born in a Vaishnava family. And from the very beginning of your life, you'll be able to worship the Supreme Lord. И Господь Кришна сказал, в этой жизни ты не сможешь получить освобождение, но в следующей жизни ты родишься в семье вайшнавов, и с самого детства у тебя будет возможность поклоняться Господу. Muchikunda saw that Kali Yuga had begun. He'd been fighting a long time ago, and when he saw Kali Yuga had begun, he could see everything had become small. The trees had become small, the people were smaller. So he saw Kali Yuga was beginning, so he wanted to go to the Himalayas and do austerities. И Мучкунда, он сражался очень долго, и поэтому, и, соответственно, он долго спал. И когда он проснулся, он увидел, что уже наступила Кали-юга, и все вокруг стало очень маленьким. Люди стали низкого роста, деревья стали низкорослыми, и поэтому он отправился в Гималаи совершать свои аскезы. And then Krishna told him, yes, he said, because you're a kshatriya, you did a lot of killing, killed many animals and people also and like that. So he said, next, you won't be able to go back to Godhead in this life, but next life you'll be born in a devotee family, and then next life you'll be able to become perfect. И Кришна сказал ему, поскольку в этой жизни ты был кшатриям, и тебе приходилось убивать людей и животных, то в этой жизни ты не сможешь получить освобождение, но в следующей жизни ты родишься преданным, и в следующей жизни ты достигнешь совершенства. So in this way Muchikunda offered prayers to Lord Krishna and then went away to do austerities. И Мучкунда предложил свои молитвы Господу, и вознес свои молитвы Господу Кришне и отправился совершать аскезы. Okay, so we will stop here. Сегодня мы здесь остановимся. There are some questions in the chat. Елена Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, пожалуйста, примите мои поклоны. У меня два вопроса. Первый. Вы сказали, Гуру Махарадж, что Кришна понимает ум каждого и реагирует по-своему. Если Кришна понимает и мой ум, мне тогда не нужно пытаться успокоить ум. В чем тогда моя основная задача? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, dear devotees, please accept my humble obeisances. I have two questions. The first one is, you said that Krishna understands everyone's mind and reacts on his own way. If Krishna also understands my mind, then I don't need to try to calm my mind, to calm down my mind. Then what's my main purpose or my main task then? Thank you. Krishna knows your mind, but at the same, he knows the nature of your mind. That your mind is chanchala. Restless, right? Just like Arjuna said in the Bhagavad Gita, mind is restless, more turbulent than the wind.
И Кришна знает ваш ум, но ваш ум подобен чанчале, он вечно беспокоен, он переменчив. So, we all have this problem with the restless mind. It's not unique to you. It's all everyone. We're all conditioned souls. We're struggling with our mind. И беспокойство ума — это особенность, она не только свойственна вам, это качество присуще всем нам, поскольку все мы обусловленные души. Мы все вынуждены сражаться со своим умом. Lord Krishna knows our mind. He knows how much we're serious and who's serious and who's really trying to control the mind. И Господь Кришна знает наш ум и знает, кто из нас действительно серьезен и кто прилагает силы для того, чтобы контролировать свой ум. And when we make a genuine effort to control our mind, Krishna will help us. Когда мы прилагаем искренние усилия, чтобы контролировать свой ум, Кришна нам помогает. And so Krishna sees who's somebody's not serious, somebody doesn't try to control the mind, they're just a servant of the mind. So Krishna arranges the material nature is there, the law of karma. They suffer and enjoy according to their karma. И Господь Кришна видит, что когда человек следует за своим умом, и таким образом он, Господь Кришна устраивает все таким образом, что человек живет в соответствии с законом кармы, он наслаждается и страдает в соответствии со своей кармой. But if you're seriously trying to control your mind, then Krishna will also try to help you, try to facilitate this. Но если вы стараетесь серьезно контролировать свой ум, то Господь Кришна помогает вам в этом, Он устраивает все должным образом. Even though sometimes you may desire sense gratification, Krishna may arrange to crush these desires for your sense gratification. И даже если иногда у вас возникает желание чувственных наслаждений, Кришна устраивает все таким образом, что это желание разрушается. Krishna thinks, why should I give this person poison? They're asking for poison. Why should I poison them? Let me give them the real nectar. И Кришна думает, этот человек просит меня дать ему яд, но почему я должен делать это? Лучше я дам ему нектар. So sometimes we're thinking we want sense gratification, but Krishna wants to take away our desire for sense gratification. Иногда нам хочется каких-то чувственных наслаждений, но Кришна забирает наше желание этих наслаждений. He wants to give us a taste for pure devotional service. Кришна хочет дать нам вкус к чистому преданному служению. So he makes arrangements for that. И он все устраивает для этого. He will arrange nice association, a nice opportunity to engage in Krishna conscious activities. Он дает нам для этого хорошее общение и устраивает все возможности, чтобы получить хорошее общение в сознании Кришны. So we have to recognize Krishna's mercy when he's giving us the opportunity to do devotional service. We should think this is Krishna's mercy. И таким образом мы должны осознавать эту милость, которую дает нам Кришна. Когда Кришна посылает нам служение, мы должны понимать, что это Его милость. And we have to get our mind to submit to that, to recognize it's Krishna's mercy and take advantage of that mercy. И мы должны для этого подчинить свой ум, чтобы увидеть милость Кришны и принять ее. Yeah. Is it clear, Elena? Елена, этот момент понятен? Мата Елена? Да, у меня тут микрофон плохо включался. Mm-hmm. Да, немножко понятно. Yes, it just became clear. Ну, немножко, совсем. But no, not at all. But what? What
What's the second question? Второй вопрос. А вы уже произнесли, да, второй вопрос, Матвей, по-моему? Нет, еще пока. Ну, хорошо, тогда второй вопрос. Еще вы сказали, что Кришна одинаково относится и к преданным, и к непреданным. А в Бхагавад-гите Кришна говорит, что чистые преданные ему особенно дороги. Как понимать это? И нужно ли пытаться становиться чистым преданным, или достаточно будет служить чистому преданному? Спасибо. And the second question is, you also said that Krishna treats both devotees and non-devotees and non-devotees equally. And in the Bhagavad Gita, Krishna said that pure devotees are especially dear to him. What's the meaning of this, and is it necessary to try to become a pure devotee, or will it be enough to serve a pure devotee? Will it be what? Enough. To serve him? To serve a pure devotee. Yeah, is it necessary to try to become myself a pure devotee, or will it be enough to serve a pure devotee? Well, serving the pure devotee is the beginning to becoming a pure devotee. И служение чистому преданному – это начало того, чтобы самому стать чистым преданным. You serve the pure devotee, then you will also become purified. Когда вы служите чистому преданному, вы также очищаетесь. You benefit from his association. И вы получаете благо. Вы получаете благо от общения с этим преданным. Yeah, and you should want to become a pure devotee. We should want to become pure. We should want to give up our material desires. И мы должны иметь желание стать чистыми преданными, должны иметь желание отбросить свои материальные желания. We should want to be disgusted with the material world. И мы должны хотеть обрести это отвращение к материальному миру. And we should be tired of trying to find sense gratification. И мы должны обрести эту усталость от чувственных наслаждений. And we should just want to surrender to Krishna and take full shelter of Krishna. И мы должны просто иметь желание предаться Кришне и принять у него полное прибежище. And so Krishna says he's equal to everyone. Yeah, he said I envy no one, I'm equal to everyone. It's stated in the Bhagavad Gita. И в Бхагавад Гите говорится, я никому не завидую, ко всем отношусь одинаково. But, of course, he has a special favor for people who do service for him. Но, тем не менее, он по-особому относится к тем, кто служит ему. We give the example about the judge in the court. Now, different people may come into the court before the judge, and one person may be punished, and another person may be rewarded. И приводится пример с судьей, то есть к нему, перед ним предстают разные люди, но одни получают наказание, а другие какую-то награду. Now the judge is equal to everyone, but some person is guilty and he gets punished, and the other person he suffered an injury, he should be rewarded. He should be compensated for his injury, so the judge gives some reward to him. So it appears contradictory, but actually this is the equality of the judge. According to what they did, they get the results. И судья ко всем относится одинаково, но тот, кто виновен, он получает наказание, а тот, кто был чего-то лишён, он получает какую-то компенсацию или вознаграждение. То есть, с одной стороны, это кажется каким-то противоречием, но тем не менее существует эти понятия существуют вместе. Now the judge himself, he is equal to everyone, but he has to. Some person deserves to be punished, and another person deserves to be rewarded. То есть сам судья, он подобным образом. He sees someone who has to be punished, and someone else has to be rewarded. То есть он видит, кто должен быть наказан, а кто должен быть награжден. So the pure devotees, they get the reward. Krishna takes care of them.
И чистые преданные, они получают награду. Кришна заботится о них. Prabhupada said, just like a mother, she likes all children, but she has a special love for her own child. И Шрила Прабхупада говорит, мать любит всех детей, но у нее особая любовь к ее собственным детям. So the pure devotees are like Krishna's own children. Таким образом, чистые преданные подобны собственным детям Кришны. Krishna has a special love for them. Кришна их любит по-особому. So Krishna says in the Bhagavad Gita, you can check, I think it's chapter number 9, Samoham sarvabhuteshu na me dvishosti na priya, ye bhajanti tumam bhakta na mayi te teshu chapyaham. Krishna says, I envy no one, I'm equal to everyone, but whoever renders service to me, he is a friend, he is in me and I am in him. И вы можете прочитать это в Бхагавад-гите, по-моему, это глава 9, где Кришна говорит, я не завидую никому, и я ко всем отношусь равно, но тот, кто служит мне, я в нем, а он во мне. This is Krishna's special love for his pure devotees. И это особая любовь Кришны к его чистым преданным. Yeah. Okay. Можно Матаджи Татьяна? Да. Угу. Вот когда Махарадж сказал, что нужно обрести усталость от чувственных наслаждений, я хотела уточнить, есть чувственные наслаждения, а есть потребности. Ну, например, потребность там в общении, да? Можно как бы общаться, а можно, например, прям наслаждаться, когда ты там общаешься. Вот правильно я понимаю, что именно чувственные наслаждения, они как бы мешают, а вот, допустим, какие-то потребности, они, ну, важно, чтобы они были удовлетворены. Вот такое уточнение. Am I understand correctly, Guru Maharaj? We have the desire of sense gratification, and we have our own needs, which should be satisfied. Am I understand correctly that there is a difference between them and we should satisfy our needs? Oh, of course. Yeah, you have to get your needs. Конечно же, мы должны удовлетворять свои нужды, свои потребности. When we talk about sense gratification, it doesn't mean you have to give up all your needs. Когда мы говорим о чувственных наслаждениях, это не значит, что мы должны отбросить удовлетворение своих потребностей. At the same time, we should be careful about how much we need. A lot of things maybe we don't really need, but we think we need. И мы должны очень аккуратно относиться к нашим нуждам, поскольку мы думаем, что на самом деле многие вещи нам не нужны, но мы думаем, что они нужны нам. So you're entitled to your quota. Don't take more than your quota. То есть не берите больше, чем вам нужно. In Ishopanishad, Lord Krishna describes, Isha vashyam idam sarvam yatkincha jagatyam jagat tena chaktena punjataha magradaha kashasiddhanam. Everything that is controlled and owned by Lord Krishna. So we should only accept what is necessary, what is set aside as our quota, and don't take more than that. И в Шриша Панишад говорится, что все находится во власти Господа и принадлежит Ему. И мы должны брать только то, что нам необходимо и выделено нам как наша доля, и не посягать на все остальное, хорошо понимая, кому все принадлежит. What you need and what you think you need may be different things. И то, что вам нужно, и то, что вы думаете, то, что вам нужно, это могут быть совсем разные вещи. You may think I need a new car. But Krishna says, well, look, you already have one car, you know, you don't need a new car. Just make do with the car you've got.
Например, вы думать, можете думать, о, мне нужна новая машина. Но Кришна думает, ну а зачем тебе еще одна машина, когда у тебя уже есть одна? Ну, совершай свои действия именно с той машиной, которая у тебя уже есть. So again, we have to control our mind, what we actually think we need and what we really need. То есть мы должны контролировать свой ум, когда думаем над тем, что нужно, и мы должны понимать, а нужно ли нам это в действительности. You understand, Elena? В этот момент понятен, Елена? Да, спасибо большое, Гуру Махарадж. Yes, thank you very much, Гуру Махарадж. Okay. Next question. Yeah. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махараджи, все преданные, примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Вся слава Шриле Прабхупаде. К чему приводит пренебрежение вайшнавским образованием? И что теряет преданный, не имея духовного образования? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. What does the neglection of Vaishnava education lead to, and what does a devotee lose by not having a spiritual education? What's the first part again? What does the neglection of Vaishnava education lead to? Oh, well. If we're not properly educated, then how will we cultivate the proper qualities of a Vaishnava? Если мы не получим должного образования, то как же мы разовьем правильные качества? Ну, качества нужны для Вайшнава. Education is not just simply only studying philosophy, but it's acquiring good habits and proper learning the proper etiquette, how to respect people. И образование не только это не только какие-то знания, но это также и этикет о том, как взаимодействовать с другими людьми. When we think of education, generally we think of, you know, going to university and cultivating mundane knowledge. But actual education is not about mundane knowledge. Когда мы говорим об образовании, мы часто имеем в виду, что это мы идем в университет и получаем какие-то обычные знания, но об образовании не об этом. We should have the good habits and the good behavior, well-mannered. This is sign of proper education. У нас должны быть хорошие привычки, хорошее поведение. Мы должны иметь хорошие манеры. Это признак хорошего образования. And what's the second part? And the second part was, what does a devotee lose by not having a spiritual education? Well, what do we lose? It said that we cannot perform devotional. It said if devotional service, there's a verse: Shruti Smriti Puranadi Pancharatriki Vidimbinam Aikantiki Harer Pakti Utpatayaiva Kaupati. That if you do devotional service and it's not according to the scriptures, then it's simply a disturbance to society. Есть такой стих, что если вы занимаетесь преданным служением, но оно не соответствует священным писаниям, то таким образом вы просто приносите беспокойство в общество. So we have to learn what the scriptures tell us about devotional service. То есть мы должны изучить то, что говорят нам священные писания о преданном служении. If we don't have education, then we won't know how to properly engage in devotional service. Если у нас не будет образования, то мы не будем знать, как правильно заниматься преданным служением. So education, we see around the world, everywhere, education is a very important thing in the budget of every country.
И во всем мире образование является очень важным аспектом, и он развивается в каждой стране. Yeah. За этим следят в каждой стране. The governments, they spend a lot of money to organize schools and to arrange teachers for the education. И правительства всех стран тратят большие деньги на то, чтобы организовать школы и нанять учителей. Of course, their education is all mundane and material. Конечно же, такое образование является материальным, обычным образованием. The real need is for spiritual education. И на самом деле у нас есть потребность в духовном образовании. People need to be trained to understand the actual standards of proper behavior. И человек должен на самом деле понимать истинные стандарты правильного поведения. So it's essential that there should be education, should be proper spiritual education. То есть, естественно, что должно быть должное духовное образование. We want people to understand, first of all, the nature of the soul, that they're not the body, that they're souls. И прежде всего люди должны понимать, что они не тела, а не души. They should be trained how to control the mind and senses and how to develop good character. И мы должны получить образование в том, как контролировать свой ум и чувства, как правильно себя вести. But we see the modern society, they just simply put the emphasis on mundane knowledge, and people are taught to do all kinds of sinful activities like alcohol and drugs and sex. И мы видим, что современные люди вкладывают все в мирское какое-то обычное образование, которое учит их сексу, наркотикам. And we think, well, I have a good education, that's enough. И мы думаем, у меня хорошее образование, этого достаточно. In terms of morality, in terms of character, we may be the lowest, but we think, well, I'm educated. Может быть, в отношении моральности и принципов мы можем быть на самом низком уровне, но при этом мы можем думать, я образован. Yeah, they're educated. But they're not educated in transcendental knowledge. Transcendental knowledge is called vidya. Their education is in avidya. И эти люди, они могут быть образованы, но при этом не иметь визии, то есть трансцендентного образования. И это отсутствие трансцендентного образования называется авидья. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос, пожалуйста, Елена Матыджи. Елена Мироновна Матыджи. Харе Кришна. Спасибо большое, Татьяна. Харе Кришна, Ваше Святейшество, дорогие преданные, примите, пожалуйста, поклоны. В Бхагавад-гите Кришна, рассказывая о своих достояниях, говорит, что из всех чувств в человеке он ум. И вот как нам практически применять это знание, на что мы должны медитировать, зная об этом? Почему одних людей ум спокойный, а других нет? Это зависит от выбора человека или это выбор Кришны? И второй вопрос еще потом будет. Hare Krishna, Your Holiness and dear devotees, please accept my humble obeisances. In Bhagavad Gita, Krishna just talk about his possessions, and he says that of all the senses in a person, he is the mind. How to apply this knowledge practically? Why do some people have a calm mind and others don't? Does it depend on their choice or is it Krishna's choice? Why does somebody have a controlled mind and others don't? Yes. Well, it's up to the individual to take advantage of Lord Krishna's instructions. Это зависит лично от каждого, как они извлекают выгоду из наставлений Господа Кришны. It's not that Krishna controls the mind, but the devotee surrenders to Krishna, first of all.
Это не то, что Кришна контролирует ум преданного, это преданный предается прежде всего Кришне. Krishna gives all of us independence. Кришна всем нам дает независимость. It's not just that he's going to do everything for us and we don't have to do anything. We have to also want something. We have to want to control the mind. Это не значит, что он все за нас делает, а мы не делаем ничего. Мы должны хотеть контролировать свой ум. When we want to control the mind, then Krishna will help us. Если мы хотим контролировать свой ум, то Кришна нам поможет. But we have to have the desire. Но у нас должно быть для этого желание. So it's not simply Krishna doing everything. Our own individual desire has to be there. Это не то, что Кришна делает все, это наше собственное желание быть таким. We say karmana daiva netrina, right? Karmana daiva netrina. So there's karma and then daiva netrina. There's a karma and there's a desire of the Lord. Есть карма, а есть дайва нетрина, то есть карма, а есть желание Господа. So we want to control the mind, we have to have the qualification to endeavor for that, to control the mind. We have to really want to do it, and that we have to show that we have that sincere desire. То есть, если мы хотим контролировать свой ум, у нас для этого должна быть квалификация, мы должны прилагать к этому усилию, у нас должно быть желание для этого. And that sincere desire will be manifest in our behavior, in our lifestyle. И это искреннее желание, да, оно должно проявляться в нашем поведении, в стиле нашей жизни. We will reject the opportunity to engage in sinful activities. И мы отказываемся от тех возможностей, которые вовлекают нас в греховную деятельность. People may come offering drugs and invitations to part alcohol parties. And so we should understand this is not very good for a devotee. То есть нам могут предлагать наркотики либо приглашать на какие-то вечеринки с алкоголем, но это не для преданных. We have to show Krishna that we're genuine in our desire to control our mind. Мы должны показать Кришне, что мы искренне в своем желании контролировать свой ум. We have to endeavor ourselves, and then Krishna will help us. Мы должны прилагать свои собственные усилия, и тогда Кришна будет нам помогать. Okay. И следующий вопрос. Thank you very much, Your Holiness. Второй вопрос. Я очень люблю учиться, но у меня вот с этим почему-то всегда получается делать это не в благость, а в раджасе, да? Потому что обучения очень много, хотя оно и все в сознании Кришны. Наверное, надо что-то выбирать. Вот как преодолеть эту жадность в вопросе обучения? Спасибо. The second question is, I really like to study, but for some reason I can't do it in mode of goodness because I have a lot of trainings. Also, all the trainings is in Krishna consciousness. How to overcome this greed in the matter of learning? Thank you. Well, greed in the matter of learning, that's it's not a bad thing that you have the desire to learn, you like to study, that's good, but we should make use of what we learn. И на самом деле это неплохо, что если вы хотите учиться и вы учитесь, просто мы должны практиковать то, что мы изучаем. You don't have to know a lot, but you have to be able to use what you know.
То есть вам не нужно знать, может быть, вы не будете знать всего, но вы должны быть способны применять все это знание. If we just simply become addicted to go one course after another course, and then we never use that knowledge, it's not very good. То есть, если мы из одного курса прыгаем в другой курс, и мы никогда не применяем эти знания, вот это вот, вот это именно неправильно. So there has to be that enthusiasm to actually use what you've learned. То есть должен быть энтузиазм в реальной жизни использовать то, чему вы научились. I think that's an important point. You have to know how much. You have to be thinking how to use what you've learned. Not that we just simply, oh, I need more knowledge. We will always be short. We will never know everything. But we have to use what we know. То есть вы никогда не должны бежать за знаниями, мне нужно это знание или это знание. То есть мы никогда не будем, скажем так, никогда не будем знать все, но мы должны знать, как это применять в жизни, то, что мы выучили. So you have to have that balance between your learning and your preaching. То есть у вас должен быть баланс между вашим обучением, вашей проповедью. Some people, they just want to go one course, another course, and another course. They do so many courses, never do any preaching. То есть бывает, что люди проходят курс за курсом, но при этом они никогда не проповедуют. And the proper way to learn something is once you've studied it, then you teach it to others. Но на самом деле правильный способ научиться чему-то – это что-то изучить, а потом научить этому других. So you've studied a lot, you should also be teaching what you've learned. То есть, если вы много выучили, вы также должны научить кого-то этому. That's the best way to get the realization and to actually prove to yourself that you've learned the subject. Это на самом деле лучший способ получить какие-то осознания, реализации, доказать самому себе, что ты выучил какой-то предмет. We encourage all the devotees who do the courses like Bhakti Shastri and so on, that now you go and teach it to others. И мы бы хотели, чтобы все преданные, которые изучают сейчас различные курсы, такие как Бхакти-шастры и так далее, когда вы их пройдете, вы должны обучить этому кому-то еще. Or maybe you do the disciple course, ISKCON disciple course. There's so many courses now. We have many, many courses. So whatever you learn, you want to go and teach it to others, and that will help you to really make it clear how much you've understood this subject. То есть, если вы прошли какой-то курс ученик в ИСКОН или какие-то еще, у нас сейчас много курсов, чтобы понять на самом ли деле, вы, насколько вы поняли этот предмет, вы должны обучить этому других. Okay, yeah. Next question. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста, следующий. Спасибо. Thank you. Харе Кришна, Гуру Махарадж и все преданные, вы сказали, что у Калаяваны не было качеств, чтобы получить освобождение. А какие качества для получения освобождения были у других демонов? Например, у тех, кого он убивал во Вриндаване. Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, indeed, what is, you said that Калаявана didn't have the qualities to be liberated. And what qualities did other demons have for just... getting this liberation from Krishna, for example, those whom he killed in Vrindavan? Well, they were in Vrindavan, that's one thing. The fact that they're in the Holy Dham. И первое – это эффект священной, святого места. And they're taking... И все они были во Вриндаване. And they're taking part in Krishna's pastimes. И все они участвовали в играх Кришны. And they had also a lot of power. Although they had bad association from King Kamsa,
But they had a lot of power because by their yoga siddhis they could change their form and they could take all those wonderful forms. И хотя у них и было плохое общение с Камсой, тем не менее у всех у них были сиддхи, то есть они благодаря своему могуществу могли принимать любые удивительные формы. So these demons are not ordinary demons. То есть эти демоны, они не обычные демоны. That they could come to Krishna, they could directly meet Krishna. В том, что они смогли непосредственно встретить Кришну, прийти к нему. Mm-hmm. So that was their qualification. И это была их квалификация. This other demon, this Kalayavana, he wasn't a Kshatriya, so he had a very low birth. А Калаявана, демон Калаявана, он не был кшатрием, он был очень низкого рождения. He was born outside the Vedic system. Он был рожден вне ведической системы. Others, but they were Kshatriyas, they were Kshatriya kings, so they were born in the Vedic culture, they were actually... They had some, you know, must have had some piety to become a kshatriya, to become a king. А другие цари, они были рождены в рамках ведической культуры, то есть у них было какое-то благочестие, чтобы стать кшатрием, стать царем. So when they were killed, they got liberation. И поэтому, когда их убивали, они получали освобождение. Impersonal liberation. Не персональное освобождение. Okay. Хорошо. Next question. Yeah. Следующий вопрос от Александра Прабху. Зачитаю, да? Харе Кришна, ваше святейшество. Как практиковать, на что делать упор на уровне неофита? Вы сказали, что я к посвящению не готов. Hare Krishna, Your Holiness. Now the question is, how to practice? What should I focus on at the level of neophyte? You said that I'm not ready for initiation. Well, you should get ready for initiation. Вы должны подготовиться к инициации. Right, you're not ready now, you should get ready. In the future you can be ready. What should you focus on? You should focus on trying to do service, trying to take up some devotion, trying to help the devotees. To take part in Sankirtan, if there's a Sankirtan party going out, you go out at Sankirtan. If there's some service needed to be done in the kitchen, you're willing to go and help, maybe cutting and cleaning, like that. То есть, если вы сейчас не готовы к посвящению, то вы должны к этому подготовиться. И на чем сделать упор, на чем сконцентрироваться, то это сконцентрироваться на данослужении, на помощи преданным, на санкиртане, на служении, например, на кухне, на чистке, на уборке. Это то, что вы должны делать. And when people give lectures and classes, you should attend and you should hear and you should try to ask questions. И когда кто-то дает лекции, вы должны присутствовать при этом, вы должны слушать и задавать вопросы. So in this way you become purified, and with the purification, one day you go on, and maybe you'll be initiated. Таким образом вы будете очищаться, и однажды вы получите посвящение. The main qualification is that you're following four principles and you're chanting 16 rounds. И главная квалификация состоит в том, чтобы следовать четырем принципам и читать 16 кругов. So you have to endeavor to try to keep that standard, four principles and 16 rounds. То есть вы должны прилагать усилия для того, чтобы придерживаться этого стандарта, четырем принципам и 16 кругов. That's the main qualification.
Это главная квалификация. Mm-hmm. Next question, Guru Maharaj. Yeah. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Кришна. Примите мой поклон, Гуру Махарадж, преданный. Скажите, пожалуйста, как предаться милости? От старшего преданного поступило предложение провести декабрьский марафон в моем городе, Биробиджане. Это очень радует, приносит радость сердцу, но он начинает беспокоиться о том, смогу ли я обеспечить и организовать все должным образом. Съем квартиры, размещение большого количества книг и проведение на Махат, потому что люди начнут привлекаться, потому что месяц распространения книги, как-то это очень трансцендентно, я последствия просто не могу представить. Можно попросить благословения и наставлений? Хари Кришна. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Hare Krishna, the devotees. And the question is how to surrender to the mercy that I have. As a situation is like this, a senior devotee offered to hold a December marathon in my city, in Biravijan, and it brings joy to my heart, but the mind begins to worry about whether I will be able to provide and organize everything properly, rent an apartment, arrange Namahata and other things. May I ask for blessings and instructions? Yes, well, certainly my blessings are there for you to organize nicely for the Sankirtan devotees to come there and do Christmas marathon in your city. Very nice. Да, примите, пожалуйста, все мои благословения, чтобы вы хорошо провели этот марафон в вашем городе, чтобы хорошо организовали встречи у преданных санкиртаны, чтобы все прошло удачно. You want to try to arrange that there will be no obstacles for their preaching work? Чтобы мы попытались все организовать, чтобы не было никаких препятствий для проповеди. So you need an apartment for them to stay, and they have to be careful that they don't offend the people in the other apartments by their noise. То есть у вас есть, вы должны организовать квартиру для их проживания, и вы должны организовать все таким образом, чтобы они не мешали, допустим, соседям, не беспокоили их, не шумели. They will often have a problem with neighbors. Обычно есть проблема с соседями. So you must be sure when you find an apartment, try to find a place where you won't disturb the neighbors, or you make it clear to the devotees who are coming to stay that they have to be very careful not to disturb the neighbors. То есть вы должны найти такую квартиру, где бы преданные не беспокоили соседей, либо удостовериться в том, что преданные будут вести себя таким образом, чтобы не было, чтобы они не мешали соседям, не беспокоили их. And you want to have Namhata programs, then again you have to be careful that you don't make too much noise when you have a Namhata program. И когда вы должны удостовериться в том, чтобы программы на Махаты, они не были слишком шумными. So again, be careful about the situation with the neighbors, and then also maybe the local authorities, like the police. You know, if you're going to be distributing books around the streets and so on, you may have to get permission. I don't know. Do you need a license there? Do you have to get some permission from the authorities to do these things? То есть один вопрос это соседи, второй вопрос это если вы собираетесь заниматься распространением книг, то скорее всего у вас должно быть разрешение от местных каких-то органов власти, там от полиции или еще какие-то, может быть, лицензию. Я не знаю, что там вам нужно, какие документы получить, чтобы у вас было разрешение на распространение книг. So anyway, the Sankirtan devotees, they will know, and they can guide you
about what exactly they want and what you need to do. В любом случае, преданные, которые занимаются санкиртаной, они об этом все знают, и они могут вас проинструктировать по этому поводу, потому что они знают, чем они собираются заниматься, и таким образом они могут дать вам правильное наставление в этом смысле. So it's good that ahead of time they're planning already, although it's some still more than a month away, to go to Christmas marathon, but they're already planning. That shows their enthusiasm for the Christmas marathon. И это очень здорово, что у преданных есть энтузиазм еще больше месяца до рождественского марафона, а они уже планируют свои поездки. Это очень здорово, что у них такой энтузиазм. So certainly it's an opportunity to make new devotees and to make new friends. You want to try to increase the number of devotees there, and be careful you don't make more enemies. И это очень хорошая возможность привлечь новых преданных и познакомиться с новыми людьми, но при этом вы должны быть очень осторожны в том, чтобы не сделать себе врагов, не нажить себе врагов. We actually see it's easy to make enemies, it's not easy to make friends. На самом деле проще нажить себе врагов, чем приобрести друзей. So we need friends, we don't need enemies. Но нам нужны друзья, а не враги. So when the devotees go out for preaching work, you encourage them that they want to try to make friends with the people, not enemies. И когда преданные выходят проповедовать, то вы должны их воодушевлять таким образом, чтобы они делали из людей друзей, нежели врагов. Okay, so we hope everything will go well for the Christmas marathon. И мы надеемся, что все пройдет благополучно на рождественском марафоне. Hare Krishna. Hare Krishna, thank you. Krishna. The next question, Maharaj. Yes. Yogita Mataji, your question, please. Thank you, Mataji. Hare Krishna, Gurudev. My humble obeisances. Gurudev, Mukshakunda, the Lord had told him that he would be able to go back to the spiritual world in his next life, but not in this life because of the few karmas that he had. But this means that he was already declared to be a pure devotee by a Lord, right? So couldn't the Lord have already allowed him to go? Because the Lord can take away everybody's karmas, right? I mean, in such a situation, or was it that Mukshakunda had some more things to learn or know to be born as Vaishnava? Хари Кришна, Гуру Дев и дорогие, примите, пожалуйста, мои поклоны. Вопрос такой. Мукшакунда уже считался чистым преданным Господа. И Господь также гарантировал Мукшакунде, что тот в следующей жизни вернется к Богу. И Господь бы мог сократить его карму и перенести его в духовный мир уже в этой жизни. Почему этого не произошло? И мог ли он многому научиться, родившись вайшнава? Well, he has to atone for his different sins, particularly the killing of animals and killing of people also, I guess, as a kshatriya, fighting. He would kill people and he killed a lot of animals. So he had to atone for all of that. It was necessary for him to take another birth. И поскольку Мукшакунда, он был кшатрием, он убивал много животных, и также он убивал людей, и поэтому он должен был ответить за свои грехи, и поэтому он должен был родиться снова. So he used the present life as Mukshakunda to do the atonement for the sins, and then the next life he take birth in a Vaishnava family and begin his devotional service.
И поэтому в этой жизни он должен был как Мучукунда искупить свои грехи, а в следующей жизни родиться вайшнавом и заниматься преданным служением. The qualification to go back to Godhead is devotional service. So he hadn't done any devotional service. He was pious, but he hadn't done devotional service. И квалификация для того, чтобы вернуться обратно к Богу, является преданное служение. И в этой жизни он совершил много благочестивой деятельности, но он не занимался преданным служением. Yes. Okay. Yes, Gurudev. Thank you very much. Gurudev, sorry, one more thing. Nowadays we talk about purification. So, because in Kali Yuga we have so many bad karma, stepping on ants or worms and, you know, too much killing. But purification has nothing to do with it, right? Purification means the Lord will see how much do we actually love Him and want to serve Him. So, one may not be able to finish all the bad karmas in this life, but purification would mean simply that our sincerity in adopting to the words of the Lord, right? Can we say this? Сейчас в этом современном мире много происходит убийств или еще какой-то греховной деятельности, но что значит you mean what does it mean to Mataji, would you repeat once again that I could translate? Sure. I'm asking Gurudev if because in this life, Mataji, we have so many bad karmas, we're stepping on so many insects and, you know, unknowingly we're doing it. But, yeah. So we have too many bad karmas on a daily basis. So is it over here, the Lord says we have to purify. Purify means that we have a sincerity, and with sincerity we listen to the Lord's instructions. That is what the reason for us to go back home is. Not exactly our karmas, because we will not be able to pay back so many karmas in one life. И вопрос такой, что, допустим, в этой жизни мы наступаем неосознанно на многих, допустим, насекомых, да, и убиваем их таким образом, но это мешает нашему очищению, поскольку это греховная деятельность. Мы очищаемся благодаря тому, что мы следуем наставлениям Господа, и в этой жизни мы должны очиститься от этой кармы, и в то же время мы в своем желании служить Господу, мы искренне. Как же происходит вот это вот, как нам вернуться к Богу, хотя мы совершаем столько греховных поступков, хотя неосознанно. So purification means to give up your material desires, the desires for the satisfaction of your body. И прежде всего очищение это значит, что вы оставляете позади все свои материальные желания чувственных наслаждений для своего тела. Purification means to get free from the modes of passion and ignorance and come more to the mode of goodness. И очищение — это значит освободиться от гун страсти и невежества и больше перейти в гуну благости. And gradually we also want to transcend the mode of goodness. И постепенно мы должны трансформировать также и гуну благости. So purification is to get free from this identification with the body. То есть очищение — это значит, что мы освобождаемся от того, что мы идентифицируем себя с этим телом. Right. It may not necessarily be that one actually takes up devotional service. То есть это не обязательно, что все примут, а все будут заниматься преданным служением. One may, impersonalists say, also can get purified. Имперсоналисты также могут очиститься. You could be pure and be on the platform of the impersonal Brahman. То есть вы можете быть чисты, но при этом находиться на уровне персонального Брахмана. Of course, that kind of purification is not perfect purification. It is. И такого рода очищение, конечно же, не является совершенным очищением. But there are degrees. You have to understand there are degrees of purification.
Но существуют разные уровни. То есть вы должны понимать, что существуют разные уровни очищения. It goes on. It's going to go on higher and higher, more and more purified. Но мы должны подниматься все выше и выше, очищаться все больше и больше. Yeah. Okay. Yeah. Next question. It's a question from Vrajaranyam Mataji from Vladivostok. Hare Krishna Guru Maharaj, мои смиренные поклоны. Что Гуру Махарадж сейчас перечислил Александру Прабху для посвящения, чтобы подготовиться к нему, он все-таки делает в храме и служит почти каждый день на Мангаларати, на Харинаму, ходит на лекции, всегда и вопросы задает. У него все это есть много лет стабильно, он постоянно служит преданным, использует свою машину для служения в Харинаме и преданным спасибо и на кухне чистит общий бхакти программ нашу. Матаджи Вриндаваджарани, she just she says about Александр Прабху, who just have asked a question recently about what to do, what should we focus on when we are on the neophyte, when we are neophytes, and she said that Александр Прабху, he's just every day, almost every day, he goes to Mangalarati, he goes to the temple and take part in Harinam and just ask questions at the lectures, and he was doing this for just many, many years, and he's very stable on this and constantly serving the devotees and using his car to serve Harinam and devotees, and in the kitchen he's just cutting vegetables and cleaning and so on, and he just has passed the bhakti program. Just, it's not the question, just some information about the program. Okay, yes, so he's doing very well, just has to continue. Да, то есть он все делает правильно, просто пусть продолжает. Mm-hmm. No more questions in the group. No more questions? Yeah. So we finish here? Итак, больше нет вопросов, и мы тогда здесь остановимся. Yeah. So we thank all the devotees for questions. We thank Tatyana Mataji for her translation. And then we pray all of you will stay healthy and hope to meet you all next week. И спасибо всем, дорогие преданные, за ваши вопросы. Я надеюсь, что мы все встретимся на следующей неделе. Пожалуйста, заботьтесь о своем здоровье, берегите себя. And thank you very much for participation. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Спасибо всем большое за участие.